Україна посідає п'яте місце у світі за обсягом виробництва меду і є лідером з його виробництва у Європі. У минулому році Україна експортувала майже 70 тисяч тонн солодкого продукту. У тому ж сезоні Україна стала і найбільшим експортером меду до Європейського Союзу. Українські виробники збільшили продажі меду до країн ЄС на 16% і поставили більше 40 тисяч тонн цього продукту. Наш регіон також є у списку виробників меду. Тож в чому унікальність солодкого продукту? Як перезимували бджоли на Лозівщині? Чому гинуть комах и та нові ветеринарно-санитарные паспорты. Про этом мы поспиковались с головою пасечники Лозівщини Андреем Боровиком. Мед – это тот единственный продукт, который не переваривается организмом, а сразу усваивается. Вот поэтому он очень полезен для ослабевшего организма, переболевшего организма. Ну и для того, чтобы поднять сопротивляемость организма тоже нужно употреблять мед. Такая нация, как японцы, которые живут дольше всех начинается школьного возраста, государство специально всех малышей подкармливает медом каждый день. Поэтому, естественно, вот, заботясь о своем населении, добивается таких успехов в долгожительстве. Ну, естественно, и работоспособность лучше. Ну, не надо забывать, конечно, о пыльце. Это витамины практически все, и плюс 14 аминокислот, которые участвуют в жизнедеятельности нашего организма. Всем, кто много трудится, много работает, желательно понемножку употреблять, для того, чтобы не болеть, чтобы иммунная система была здоровая, хорошая и сопротивляла всем вирусам. Зникнуть бджоли, зникне людство, говорять дослідники. Бджоли запилюють величезну кількість рослин, у тому числі і ті, які активно використовуються людьми. Це означає, що зі зникненням комах ці види не зможуть розмножуватися і з часом вимруть, або їх кількість сильно скоротиться. Це може призвести до гострого дефіциту продовольства. Разом з вимиранням бджіл. Ми позбудемося такого дивного та універсального продукту, як мед. А його використовують не тільки у харчовій промисловості, а ще й в косметичній і медичній вчені виділяють кілька основних причин того, чому вимирають бджоли: це інфекції та паразити, вплив електромагнітного випромінювання, зміна клімату та пестициди. Мінуси для бджоли. Йде інтенсивна хімізація сільського господарства. Тобто, приміняються нові яди, нові гербіциди, які убивають рослини. Проблемы практически возникли после того, как мы забыли о том, что она просапывать наши культуры, это и подсолнух, и, и все остальные. Почему это случается? Сами растения, они вырабатывают токсины, которые, так сказать, влияют на вредителей, их них жучков, паучков и всех остальных. Дополнительно мы вносим ядохимикаты. Они накапливаются в земле, потом поднимаются вверх растениями, и, естественно, пчелы их употребляют. Пока они берут нектар, а они берут столько, сколько сами весят. То есть одна десятая грамма пчела весит, и одну десятую грамма пчела набирает зобик. Когда она приносит улей, этот нектар концентрируется, то есть влажность уже там 14% и меньше. Опять зимой они пере переходят на питание чистым медом, опять берут десятую часть грамма. Это все равно, что человек, скажем, ну мешок сахара 50 килограмм съест одновременно. Те вещества, которые накопились там, они Врідоносно действует на пчелу. Тому просьба нашим сільхозвиробникам внимательно і желательно хорошими хімічними поля, не роботу Эти вещества швидко розлагалися і не вредили нашому вчелі хазяйства. Андрій Боровик зазначає, щоб мати гарний врожай, пасічники та аграрії повинні дуже тісно співпрацювати. Зимодіс і аграрії я вважаю очень. плодотворная Почему? Потому что урожайность повышается от 5 до 40 процентов. Это в таком весовом, весовой категории. А если, скажем, взять о том, что идет перекрестное опыление, то есть растения становятся более устойчивые, плоды более крупнее из-за того, что перекрестное опыление идет. Вот, тоже большой плюс. Без аграриев таких медоносных баз не будет, а без нас, естественно, урожайность пускай на 10-15% упадет. Вот, хотелось бы этого избежать и дружно взаимодействовать. Обрабатывать поля желательно в ночное время, в первой половине ночи, для того, чтобы химия вся эта высохла и немножко утилизировалась, чтобы утром пчелы встали и уже летели на чистые поля. Как перезимовала пчела ага. у нас на Лозевщине? В зависимости от хозяйства, где как обрабатывали поля, вот так и перезимовали. Значит, где более-менее хорошими э, химическими препаратами обрабатывали, там пчела лучше перезимовала, где хуже – Естественно, они нанесли себе и очень большой отход пчелосемей идет. У вас среди пасечников какие цифры? Ну, я вам скажу так, человоды ⁇ это такой народ, который не жалуется, старается не жаловаться. Поэтому, скажем, точные цифры мы не узнаем. Вот. Ну, а приблизительно в кое-каких хозяйствах, хозяйствах где-то даже до 100% отход идет. Чи были проблемы с фермерами у нас раньше, яка зараз ситуация? Они попереджают? Были, конечно, потравы большие. Вот в прошлом году уже меньше травили. Вот как-то уже начинают стараться. И, скажем, крупные хозяйства предупреждают, о потравах, предупреждать. Дело хорошее, но что делать с пчелой, когда температура 35 градусов, и мы закрываем пчел, то есть они то ли умрут от потравы, то ли погибнут от задухи, потому что пчелы температуры вырабатывают, они работают, вот, им надо лететь, и они сидят в улице, скажем, и греют друг друга. Получается запарка. А поэтому желательно, конечно, опять-таки, обрабатывать в ночное время, когда пчелы не летают. Очень понравилось, как проработала фирма Кернал. Замечательно. Они несколько раз травили рапс в Домахе позапрошлом году. Ни одна пчела не погибла. Пчеловоды выкачали мед с рапса. Ну и плюс опылили эти поля. Я думаю, все довольны остались. Вот такое взаимодействие классное. Україна входить у трійку лідерів, які експортують мед до США, Німеччини, Польщі, Франції та інших розвинених країн. І для того, щоб наші пасічники мали змогу продавати свій мед за кордон, у нашій державі проходить зміна ветеринарно-санітарних паспортів пасіки вже за європейськими стандартами. Коли ми 80 тисяч тонн відвезли на Європу. Європа гріть, а де ваші пчеловоди? То есть пчеловоды не зарегистрированы, нету никакого учета. Поэтому по европейским стандартам все пчеловоды должны зарегистрированы. Вот, пасеки проверенные, вот, чтобы не было болезней и санитарные нормы выполнялись на этих пасеках. Поэтому ввели вот такой вот ветеринарно-санитарный паспорт пасеки. Спилка пасечников сейчас заказывает эти паспорта, Поэтому все, всем желающим мы постараемся обеспечить их паспортами. Для того, чтобы э, при, том, при экспорте меда у нас государство могло сказать, что вот у нас на учете столько пчеловода, вот такая у нас урожайность. То есть это не какой-то там мед непонятного происхождения, там с Китая завезли и реэкспорт сделали, вот, а это наш украинский замечательный мед.